Очень сильный и серьезный продукт, он не только для красивой кожи, но и для суставов и костей. Он отлично работает на профилактику остеопороза. Это продукт комплексного действия. Очень удобно, потому что в одном таком пакетике и коллаген гидролизованный, низкомолекулярная гиалуроновая кислота с витамином С, это обязательное условие, также витамин D, МСМ, органическая сера, бромелайн, уникальное вещество, и все это в жидкой форме. Пакетик саше разводится в стакане воды. Это как раз то, что быстрее доходит до клеточек и поэтому работает намного быстрее и дает ощутимый результат. Продукт комплексного воздействия гораздо выгоднее приобретать по цене, нежели в отдельности каждый компонент находить: гиалуронку, коллаген, еще нужно достойного качества, МСМ, бромелай вообще сложно найти. Я мониторила рынок, делала специальное видеообзор по ценам, вы можете пролистать и найти сами, убедиться. Заказ консультации в моем чате Telegram. Присоединяйтесь.